dvhub.ru. Вы можете показать, что период есть? Так, где еще это? А теперь вы что сейчас делаете? Какие-то по барабану, что вы там поднимаете, что там спускаете? Ну, это все. Открываем. Что вы положили? Правильно? Надо чуть-чуть положить. Даже он не доделал, там нет ни тротуара, нигде тротуара не получается, где только проезжая часть. Проезжая часть, по тротуара нам получается, нигде не проезжает. Ну, машины вот. Ну, машины заезжают вот со всех сторон. Здесь нельзя ставить павильон. Это норма от жилого дома, а там от садика. Ну, где здесь уже ближе вот сюда нельзя ставить.